Открываем сезон консервации. Нам нужны огурцы, кетчуп чили покачественней, ну и специи. Вот в прошлом году я не законсервировала по этому рецепту. И очень об этом пожалела. Начинаем. Укладываем огурцы в банки. Готовим маринад. Уксус, сахар, соль 2 столовых ложки без горки. Вот мерная ложечка. Кетчуп. Все размешиваем. И да, забыла сказать, воды потребуется 7,5 стаканов. Ну, где-то приблизительно 1,5 литра. Ставим на плиту, доводим до кипения и разольем затем в банке. Рецепт будет в описании. Заливаем маринадом огурцы. Маринад рассчитан на 5 литровых баночек, но у меня не нашлось столько огурцов. Маринад оставлю, потом когда-нибудь малосольный сделаю. Ставим банки стерилизоваться. Как только закипит, пройдет 7 минут и можно закатывать. Когда закручиваешь винтовыми крышками, банки не нужно переворачивать. Это проверено. В том году я проверила.